Доброе утро всем, кто начинает свой день вместе с программой «Утро Якутии» на телеканалах «Якутия-24» и НВК «Саха». Это утро понедельника, 15 ноября. Мы встретим с вами вместе Руслан Ачиров и Полина Долинская. Сегодня у нас отмечается день вторичной переработки мусора. И на эту тему мы в нашем эфире поговорим с нашим гостем. Это Сахаяна Хаютанова, экоактивистка, руководитель проекта «Мусор в Кубе». Как правильно сортировать мусор, что можно отдавать на переработку, а что нет. Об этом мы поговорим с Сахаяной буквально через несколько минут. Также сегодня к нам в гости придет Александр Владимирович Авдонин, военный комиссар республики. Сегодня в России отмечают День призывника. Все, что касается призыва на воинскую службу, мы, друзья, узнаем вместе с нашим гостем, который будет скоро в нашей студии. Также вы можете поучаствовать в нашей программе, если отправите свои вопросы к нам на номер WhatsApp 8 914 273 44 88. Ну и также наша страница в Инстаграме «Утро Якутии». Подписывайтесь, ставьте лайки, узнавайте анонсы будущих программ, ну и, конечно же, следите за последними новостями. Ну а сейчас мы предлагаем вам узнать, какая погода нас ожидает за окном. По данным Якутского гидрометеоцентра, в 6 часов утра температура воздуха в центральных районах составила 24 градуса в Покровске, Намцах 33 со знаком минус. В Заречной группе 24-33 ниже 0, в южных 24 градуса холода. В Вилюйской группе 30-23, в Нижнеленских минус 38 сегодня, в Жиганске минус 35 в Сангаре. В Западных минус 20, минус 12, в Колымо-Индигирской группе улусов минус 4 сегодня в Черском и минус 19 в Хану и Уснере. В Янских районах минус 17, минус 35, на северо-западе 22-33 со знаком минус. В городе Якутске температура воздуха на 6 часов утра составила 24 градуса ниже 0. Атмосферное давление 753 миллиметра ртутного столба. Штиль. Сегодня днем преимущественно без осадков. Ветер северо-западный подует с порывами от 2 до 7 метров в секунду. В течение дня столбик термометра будет показан на отметке 23-25 со знаком минус. Уже чувствуется, что наступает зима. Сегодня еле-еле машину завел, можно сказать. Ну, знаешь, я тебе точно скажу, что сегодня в Жиганске точно почувствуют приближение холода. Минус 38 в это утро. Друзья, ну а самое главное, это, конечно же, погода в доме. Ну и то, с каким настроением вы начинаете свою рабочую неделю, с каким настроем вы просыпаетесь по утрам. Но мы продолжаем. В Якутск доставили крупную партию медицинского жидкого кислорода. Кислород в медицинских учреждениях используется в следующих направлениях. Это в палатах интенсивной терапии, хирургии, реанимациях и в родильных отделениях. Воздушная смесь с повышенным содержанием кислорода требуется пациенту в случае, если легкие не справляются, либо человек не может дышать самостоятельно. Откуда прибыл кислород в столицу, расскажет Сергей Михедов в блоке новостей. Сергей, доброе утро. Якутия, доброе утро, коллеги. Сейчас в эфире блок новостей. Партию жидкого медицинского кислорода общим объемом 16 тонн доставили в столицу республики из Хабаровска. Еще 8 тонн из Нерюнгри, где собственное производство запустило местное предприятие. Об этом сообщает пресс-служба Минпромгеологии региона. Напомним, первым региональным производителем жидкого медкислорода стала нерюнгринская компания «Кислород Якутии». В будущем планируется, что такие предприятия появятся и в Якутске. Первая цифровая и последняя традиционная всероссийская перепись населения завершена. Как отметил ранее в своем обращении глава Якутии А.С. Николаев, результаты переписи будут использованы для принятия стратегических решений, составления демографических, экономических и социальных программ развития республики. Сегодня пройдет пресс-конференция «Успех переписи. Заслуга сотен тысяч людей», где представят новые подробности проведения кампании, а также детали работы с полученными данными.
Общая сумма средств, выданных по дальневосточной ипотеке, превысила 100 миллиардов рублей. Выдано более 28 тысяч кредитов на общую сумму 109 миллиардов. С момента старта программы в декабре 2019 года порядка 1200 молодых семей на Дальнем Востоке ежемесячно получают льготные кредиты на приобретение или строительство собственного жилья, говорится в сообщении Минвостокразвития. При этом Якутия занимает вторую строчку по количеству выданных ипотечных кредитов. Более 5700 единиц на 24 миллиарда рублей. Многодетные матери, воспитавшие детей до 8 лет, смогут выйти на пенсию на 3-10 лет ранее положенного срока. Об этом сообщается на сайте Пенсионного фонда России по Кабардино-Балкарии. Выход на пенсию для многодетных матерей будет зависеть от количества детей. Женщины, родившие 3 детей, приобретают право на пенсию в 57 лет. Общеустановленный возраст снижается на 3 года. Женщины, родившие 4 детей, приобретают право на пенсию в 56 лет. А женщины, родившие 5 и более детей, выходят на пенсию в 50 лет. Общеустановленный возраст снижается на 10 лет, говорится на сайте Пенсионного фонда. Лучшую якутскую команду молодых волонтеров определили на первом молодежном марафоне «Волонтерство как смысл жизни» в IT-парке. В марафоне приняли участие 50 активистов в составе 5 команд. Они разработали проекты, направленные на развитие волонтерства и добровольчества. Так, лучшей стала команда «Факультет волонтеров». Второе место заняла команда «High Five», третье – «Волонтеры галактики». Победителю и призерам вручили подарочные сертификаты. В завершении о спорте гол якутянина Артема Соколова помог юношеской сборной России выиграть у команды Германии в матче второго тура отборочного раунда чемпионата Европы по футболу. Встреча завершилась со счетом 3-1. Для Соколова это результативное действие стало вторым в отборочном турнире. В первом матче против греков якутянин отметился голевой передачей. И российские футболисты после второго тура возглавляют группу, обеспечив себе выход в элитный раунд. Сейчас в полном разгаре идет осенний призыв, и сегодня достаточно знаменательная дата. Сегодня празднует День призывника. Кстати, Руслан, ты служил? Я закончил военную кафедру. Угу. На каком отделении? Мотострелки. Здорово, я тогда тебя поздравляю. Ну, друзья, давайте также узнаем, какими еще событиями ознаменована сегодняшняя дата, 15 ноября, в нашей постоянной рубрике «Даты и события». Сегодня, 15 ноября, в понедельник, отмечают Всероссийский день призывника. День создания подразделений по борьбе с организованной преступностью в России. День вторичной переработки. Праздник детей в Японии Сити Госан. По народному календарю в этот день православные люди отмечают память святых Акиндина и Пегасия. Считалось, что убывал световой день, и все работы, какие возможно, нужно было переносить в дом и выполнять их при свете лучины или свечи. Кроме того, с этого времени в авинах активно сушили зерно, разводя под ним огонь. На этом огне крестьянские дети любили печь картошку и рассказывать разные истории про духов, обитающих в деревенских постройках. 15 ноября в 1923 году в Веймарской республике введена в обращение рентная марка, заменившая обесценившуюся папирмарку, банкноту, появившуюся в начале 1922 года, когда началась гиперинфляция. Немецкая рентная марка была переходной валютой. На тот момент ее введение было единственной возможностью для обуздания инфляции. В 1932 году в Казанском соборе Ленинграде открылся Музей истории религии. В Москве началось регулярное движение троллейбусов. Первый московский троллейбус был пущен 15 ноября 1933 года. Он прошел от Тверской заставы, ныне Белорусский вокзал, до села Всехсвятское, район станции метро «Сокол». В 1934 году в этот день в Советском Союзе состоялась первая звуковая телепередача. Длилась она 25 минут и представляла собой эстрадный концерт. Знаменитый артист Москвин прочитал рассказ Чехова «Злоумышленник». Затем выступили певица и балетная пара. В 1971 году фирма Intel выпустила свой первый микропроцессор модель 4004.
До него на рынке не было программируемых микропроцессоров. Они стали первыми, сделавшими программное обеспечение важным элементом проектирования микроэлектроники. В 1996 году произошел террористический акт в дагестанском городе Каспийск. В ночь с 15 на 16 ноября был взорван дом, в котором жили семьи российских пограничников. В зону разрушения попали 41 квартира. В результате теракта погибли 68 человек, в том числе 20 детей. Многие семьи остались без крова. В этот день родились Александра Яблочкина, русская театральная актриса, педагог, народная артистка Советского Союза. Владимир Русанов, русский путешественник, полярный исследователь. Михаил Якушин, советский футболист, хоккеист, футбольный тренер. Игорь Стечкин, советский российский конструктор стрелкового оружия, инженер-оружейник. 80 лет сегодня исполняется Анатолию Гоголеву, этнологу, полиэтнографу, доктору исторических наук, действительному члену Академии наук Республики Саха-Якутия. Именины сегодня у Константина. Полина, ты знаешь, на территории России размещено свыше 300 миллиардов тонн отходов. Это очень много. Да, полигоны твердых коммунальных отходов и свалки занимают 4 миллиона гектара, и ежегодно эта площадь возрастает. Сейчас площадь мусорных полигонов в России по своему объему, по площади, равняется примерно 4 Кипром. Это очень серьезная проблема. Друзья, что же мы можем сделать для того, чтобы сохранить нашу планету и не превратить ее в один сплошной мусорный полигон, узнавал наш коллега Александр Хавренко. По данным экологов, ежедневно в мире выбрасывается более 200 миллиардов вот таких пластиковых бутылок. Пластик разлагается очень долго, и эту бутылку смогут увидеть и ваши дети, и даже ваши внуки. Согласитесь, не самое приятное зрелище, особенно когда ты выезжаешь на природу, на берег моря или куда-то в горы. Что же делать? Ответ на этот вопрос очень простой. Сдайте бутылку на переработку. Количество мусорных полигонов в нашей стране растет с каждым годом. Пластик, картон, бумага – все это вывозится на свалки в огромных объемах и занимает большие территории. Уже 2 года в Якутске существуют точки по раздельному сбору мусора. То есть отдельные контейнеры для пластика, картона, бумаги и батареек. Почему же важно отнести пластиковую бутылку в этот контейнер, а не выбросить в обычную мусорку? Заниматься переработкой очень важно, потому что если мы перерабатываем вторсырье, мы уменьшаем значительно его в объеме. К примеру, мы при опрессовании вторсырья уменьшаем его объем в 30 раз. Допустим, если макулатура достаточно имеет быстрый цикл гниения, то пластик, да, может резина, опасные отходы, это вообще мы называем их батарейки с живыми патронами, они могут разлагаться там, от 100 до 200 лет. И самое, что в этом случае плохое, что пластик, он сначала разлагается до уровня микропластика. Его вроде бы как бы и нет на поверхности, но он все равно остается в атмосфере, переносится ветром, талыми водами и остается рядом с нами. Пока не попадешь на склад хранения и опрессовки мусора, не представляешь себе, насколько много пластика, картона и прочего мусора ежедневно выбрасывается в отдельно взятом городе. Ежедневно мы подготавливаем от 5 до 7 тонн вторсырья для последующей его перевозки на переработку. Больше всего у нас картона. Картона процентов, наверное, 90 практически. Ну и, конечно, больше всего нам на текущий момент дает картон предприятия, бизнес. Но при этом пластика намного меньше, но мы бы хотели оценить негативное воздействие пластика на окружающую среду, да, несмотря на то, что его меньше, он оказывает колоссально большее негативное воздействие на окружающую среду. Переработка позволяет сократить выпуск новых бутылок, коробок, пакетов. А это и уменьшение вредных выбросов на производстве, и уменьшение количества мусора на свалках. Но не стоит путать центр раздельного сбора мусора и свалку. К сортировке мусора надо подходить ответственно. Мы никого не вынуждаем, не заставляем заниматься этим. Мы считаем, что человек должен сам прийти к этому, это должен быть его осознанный выбор. Потому что кроме нас самих, никто нашу планету не спасет от этого мусорного коллапса. Ну и для наглядности. То, что вы видите сейчас перед собой, вот эту стену из картона, это то, что собрали в городе Якутске примерно за 1,5 месяца. При помощи пресс-машины весь этот картон уменьшился в объемах примерно в 30 раз. А теперь оцените масштаб. Александр Хавренко, Георгий Григорьев, Якутск.
Переработка мусора действительно вещь очень важная, нужная и не особо сложная. Главное правильно подойти к этому вопросу. И разобраться в тонкостях сортировки мусора поможет сегодня наша гостья Сахаяна Хаютанова, экоактивистка, руководитель проекта «Мусор в Кубе». Доброе утро. Доброе утро. Сахаян, доброе утро. Для начала хотелось бы вот на вашем примере узнать, как вы пришли к экоактивизму, вашей истории. Ну, к активизму я скажу, что не каждый может прийти, потому что это, опять же, зависит от человека, насколько он, активной жизненной позиции и так далее. То есть не обязательно нужно быть экоактивистом. К этому я пришла довольно-таки, не то чтобы просто, но сначала начала с себя, начала менять свои привычки, свои внутренние устои. И так как я всегда, довольно активной жизненной позиции, начала привлекать к этому внимание окружающих. И вот так вот и получилось. А вот сейчас очень популярная такая формулировка, как осознанное потребление. Вот давайте вот разберемся, потому что я немножко не совсем понимаю до конца, что это значит. Осознанное потребление, я понимаю, что я приобретаю продукты в тех же самых магазинах, которые экологически небезопасны, и потом понадобится очень много времени для их переработки. Я это осознаю. Это и есть осознанное потребление, или же оно как-то по-другому складывается? Да, это в принципе и есть, по моему понятию, осознанное потребление. Это когда человек понимает, как рождается этот продукт, какие процессы проходят, и от начала до конца переработки, так скажем. После того, как вы используете, куда же денется этот товар или упаковка. Вот это и есть осознанное потребление, то есть осознавать проблемы, осознавать, откуда этот товар взялся, и осознавать то, что ты потом можешь с этим сделать. И что же мы можем сделать? Например, переработать, сдать на переработку. Личные лайфхаки у вас, может быть, есть какие-то секреты, как вот вы лично сами разбираетесь с этим всем? Обычно я не коплю все вместе. То есть для начала, конечно же, нужно разобраться вообще, какой тип мусора больше всего собирается именно у вас, в вашей семье, у вас как человека. Наверное, как у всех, полиэтиленовые пакеты, Да. и те самые вот эти вот пакеты тетрапак. Скорее всего, да. Это нужно немножко такое исследовать, а потом уже для себя понять, какой же вид проще всего сдать для вас, для начала. То есть не надо стремиться все вместе, весь мусор собрать, а лучше начать с чего-то малого, с маленькими шажками к большому. Например, я начала с лотков из-под яиц, с картона, с пластиковых бутылочек. И очень важно для меня было именно организовать хорошее пространство для этого. Я для этого приспособила самый нижний ящик, выкатывающий на кухне, потому что он всегда свободен, слишком глубокий, и неудобно было там что-то хранить. И поэтому как раз-таки, оказывается, удалось туда запихнуть все такое неприглядное. Это же все равно мусор. И, как вы чтобы считаете, если у каждого человека будет осознанное потребление, тот самый легендарный пакет с пакетами уйдет в небытие? Кстати, да, сегодня как раз-таки я разговаривала по дороге с таксистом, он тоже сказал, а неужели тогда производители пакетов, грубо говоря, обанкротятся? Но я подумаю, что хороший производитель, он всегда идет в тенденции с рынком и может приспособиться к этому. Да, возможно, понадобятся какие-то деньги, какие-то мероприятия, чтобы сократить там персонал и так далее, но я думаю, все-таки люди придут к тому, что это нужно сокращать одноразовый пластик, как и в Европе, как в остальном мире. Либо можно перейти на бумажные пакеты, да? Кстати, есть такие разное мнение насчет бумажных. Бумага, она все равно же из дерева делается. И срубать дерево для того, чтобы вынести свои покупки, это не совсем экологично, но возможно... Шоперы сейчас очень популярны. Да, вот как раз-таки шоперы можно. Авоська это это сеточка, да. пакеты, вот Авоська это такие сеточка, а сумки. шопер это тканевая сумочка. А можно еще проще, можно просто носить с собой свою сумку или же тот же пакет, который выдали в ближайшем супермаркете, использовать заново. Это тоже будет экологичнее, чем выбрасывать каждый раз мусор, в смысле пакет. Подождите, вот последний вопрос у меня. В нашу жизнь плотно вошло такое понятие, как использование мусорных пакетов. Это же тот же самый полиэтилен.
Использование да, мусорные пакеты вот как раз-таки один из тех зол, которые возникают у нас на кухне. То есть получается мы каждый день покупаем вместе со своими продуктами еще пакет, и еще, чтобы выкинуть этот мусор, еще один Еще пакет. Да. Это двойная нагрузка, так скажем, на экологию. Поэтому если привыкли покупать, брать полиэтиленовые пакеты в кассе, то можно хотя бы их использовать для выноса мусора. Это уже в 2 раза сократить производство, использование пластика. Сахайна, по Именно вашему пакет. мнению, я думаю, в любом деле можно как-то ориентироваться на другие страны. Вот на ваш взгляд, самая идеальная по переработке мусора, да, по вторичной переработке, какая страна и как там происходит вот эта вот сортировка? Автоматизация вот Да. этого процесса. Я, к сожалению, с таким планом, не подходила к странам, когда путешествовала. Но я подписана на блогершу, которая живет в Финляндии и как раз освещает проблему мусора. Поэтому мне показалось, что в Швеции, в принципе, очень хорошо с этим все выстроено, поскольку у них маленькая территория, нет энергообеспечения, например, то есть нет природных ископаемых и так далее. Поэтому они решили вырабатывать мусор из того, что у них есть. А что есть у всех людей, это мусор. То есть они путем сжигания там получают мусор. Но при этом они говорят о том, что все-таки вся Европа, которая вот сейчас живет на мусоросжигании и получает от этого энергию, это не совсем экологично, поскольку тоже большой урон для экологии в части того, что, в части выбросов. Это же, когда сжигаешь пластик, мусор, там вырабатываются очень токсичные вещества, дым. И вот Европа вся, она отходит от этой темы, а Россия только вступает. Видимо, не знаю, надо как-то тут... Это период развития такой или что? Вы также руководите проектом «Мусор в Кубе». Можете нас с ним познакомить? Да, этот проект, кстати, уже у нас завершился. Вы можете мусор уже, куб, наполненный мусором, увидеть в нашем городском парке, возле веревочного парка. Мы там установили прозрачный куб. К сожалению, фотографии у меня с собой нет. Это получается прозрачный куб, и туда семья складывает свой сухой, чистый мусор. В чем вообще причина? Да? Это В чем инсталляция суть? или Да, что это это? арт-инсталляция, именно арт-проект, размером, наверное, с человека. Суть этого всего в том, что куб – это мини-инсталляция нашего мусорного полигона. И как и все жители, семья складывает в этот полигон свой мусор. Одна семья? Да, одна семья. Мы отобрали еще. Был такой этап в конкурсе. Складываем мы туда только сухой мусор, чтобы не испортился, не начал пахнуть. Сейчас уже куб весь наполненный, мы должны сейчас в скором времени оттуда выгрузить мусор, разобрать на фракции, как мы сейчас делаем. И куб в конце будет полупустой. Что будет означать полупустой куб? То, что если человек будет придерживаться экологичного образа жизни, хотя бы сдавать на переработку, тогда и наш мусорный полигон будет всегда полупустым. Вот такой вот посыл арт-проекта. Давайте тогда разбираться, что, от чего мы сортируем. Как мы разбираем тот самый мусор, который у нас у всех копится. Давайте. Я с собой захватил из дома. По дороге Совершенно забыл случайно, да. выбросить. Я очень торопился на эфир и забыл. Так, выбросить. Давайте начнем. Значит, вот такая вот подложечка. Что с ней можно сделать? Можно Это это пластик. переработать? Да, один из зол, так скажем. Вот у каждого товара, у каждого продукта, так скажем, есть такие вот отметки. Это как треугольничек Треугольничек, такой, да? и там циферка. Эта циферка значит? означает фракцию, из которого сделан тот или иной Цифра продукт. Например, вот цифра здесь 6. шестерка. Шестерка означает, у пластика есть, например, 7 типов. Однерка, двойка, тройка, четверка, пятерка, шестерка, семерка, понятно, да? Шестерка это означает, что это товар сделан, упаковка сделана из полистирола. Полистирол, к сожалению, у нас в Якутске не перерабатывается. А я думала, что вот именно вот эти в этом треугольнике цифра, которая посерединке, это срок, за какой период она разложится. Нет, к сожалению, не так. Сколько? Да, Столько я кстати, То есть вот обманывала. это нельзя в Якутске Да, переработать, в но в Якутске другом... нельзя. Я знаю, что в Москве и больших городах, в принципе, в качестве эксперимента экостанции, вот как раз, которые, как у нас показывали, Якутская экологическая компания, вот вроде таких компаний, они
экспериментально собирают и экспериментально отводят в завод. Ну, почему у нас не принимают? Я думаю, что все-таки дело в деньгах и в расстоянии. Кстати, тоже цифра Это 6. тоже шестерка полистирол. Вспененный полистирол Это бумага. один из токсичных видов пластика. Он тоже не перерабатывается. Это у нас в упаковка Якутске. от яиц. Это упаковка от яиц. Она сделана из Спрессованной бумаги, правда? прессованной, да, грубо говоря, бумаги. Оно перерабатывается, очень хорошо перерабатывается. Слушай, ну все популярные упаковки тоже номер 6. Да, поэтому якутские. очень важно, когда вы ходите в зайди на магазин, кухню, и вот каждая вторая упаковка именно Да. вот такая и есть, из пластика. это тоже вот шестерка. Значит, А вот не здесь написано перерабатывается. 70. Ну, это стекло, да, 70, получается? да, это... Нет, 70 я не помню. Да, 70 ГЛ написано, значит, glass, стекло. Оно вообще, стекло очень хороший материал для переработки. Но, к сожалению, у нас в Якутске тоже не принимают. Но, опять же, я думаю, что это вопрос в деньгах. Это очень сложно вывести стекло куда-то за пределы республики. Как вы считаете, вот раньше в Советском Союзе было как-то чуть попроще именно, было более контролируемо? Тогда, я насколько помню, люди ходили вот прям с ведрами, Да, выносили да. на машину, и были еще пункты приема стеклотары. Да. И макулатуру в тогда СС- еще В СССР, собирали я считаю, школьники. что была очень хорошая организация. Ну, то есть и освещение этой, ну, не проблемы, а, как скажем-то, что каждый человек знал, что это можно сдать на переработку. То есть с людьми очень хорошая вот работа была проведена в части доведения информации. И еще один не из маловажных моментов, тогда стандартизированные упаковки были. Если вы, например, даже вот упаковки из-под кофе возьмете, то таких вот упаковок очень много, ну, видов. Что-то вот с такими там какими-то выемками, что-то, какой-то кофе круглый, ну и разные формы. Это усложняет вторичное использование. Если бы все было одинаково, как вот говорили же во время там войны, заводы по, ну, как бы, которые делали эти, Я помню, еще Беломорканал делали, они их переработали, переделали в этот завод по производству оружия. патронов. Да, а еще патронов. были То есть некоторые виды заводы там бутылок, всегда из были. которых можно было, они были по размеру как кирпич. Можно было их использовать в послевоенное время. Вот такую историю я тоже сочетала. Да, ну, то есть там все было стандартизировано, да. А сейчас вот слишком много упаковок и Ну вот вкратце в завершении, наверное, вот алюминиевые банки, что можно с ними делать? алюминиевые банки, это, кстати, у нас в Якутске принимаются, тоже очень хороший материал для переработки, и не только баночки, но еще и можно алюминиевые формы, то есть все, что сделано из алюминия, даже алюминиевые кастрюли, можно сдать. Принимаются также на экостанции Якутской экосети, но есть и другие заготовители, но они принимают именно как цветмет, цветной металл. Вот там можно прямо взвешивают и даже оплачивают. Конечно, там стоит там, рубль и так далее, но вполне приятная сумма. Спасибо вам большое за такую интересную, полезную беседу в это утро. Я думаю, многим нашим телезрителям помогут эти ценные советы. И, ну, как говорится, каждый начинает с самого себя. Ну и вот еще одна идея по борьбе с мусором. Иркутская региональная экологическая общественная организация «Мой Байкал» и коммуникационное агентство SLD в понедельник запустили первый интернет-магазин мусора. Да, этот мусор собрали на берегах озера. Деньги с продаж распределят между экоактивистами, которые очищали Байкал с 2013 года. Волонтеры организации «Мой Байкал» собирают мусор и складывают его в большие мешки, тем самым готовя ассортимент для супермаркета мусора. Идея создания такого супермаркета появилась у байкальских экологов. Экологи с научной точки зрения расписывали, какой ущерб причиняет тот или иной отход природе и что туда входит. То есть объясняли затраты от самого начала, как эта упаковка создается, то есть сколько человеческих ресурсов на это тратится, какие нежелательные вещества выбрасываются в атмосферу при производстве, например, той же банки. И вот уже до самого финала, когда эта банка оказывается на берегах Байкала и становится мусором. У нас возникла идея супермаркета мусора. Мы с Сашей рассказывали о том, что мы находим, как вообще у нас деятельность проходит за лето и, в принципе, в течение года. И он сказал: так у вас на Байкале все то, что и в обычном магазине, супермаркете, почему бы нам не сделать вот такой проект?
Задачей физически продать товар не стоит. Все-таки главная задача – привлечь всех жителей России к мусорной проблеме на Байкале, рассказать им об этом. И в таком игровом формате привлечь аудиторию к благотворительности. То есть, добавляя товар в корзину на сайте, ты его забираешь с берегов Байкала, но забираешь именно жертвуя посильную сумму. А волонтеры, уже выезжая на берег Байкала, своими руками, своими силами забирают его физически с берегов. В коробке найденный мусор с берегов Байкала. Здесь все то, что мы нашли в этом сезоне. Это и стеклянные банки, и элементы смешанного пластика, которые сложно перерабатываются. Также есть алюминиевые банки и вот такие упаковки от шоколадок, сырков. Их очень много на берегах Байкала. 3 дня, как мы стартовали, собрали пока что 52 тысячи. Надеемся, что мы достигнем своей цели. Цель у нас 100 тысяч через месяц с момента запуска. Проект вызвал живой интерес в интернете. Пользователи положительно отзываются о проекте и говорят, что он очень интересен, побуждает помочь, побуждает погрузиться в эко-тему и узнать какие-то новые экологичные знания. Проект. Я вот что-то даже сейчас думаю, может быть, в Якутске тоже такое внедрить. Не знаю, Я сначала на очень сотках. долго сидела и думала, что это такое. Люди сидят и покупают мусор. Сразу такая представила себе тех самых Плюшкиных, которые этот мусор покупают, пакеты эти складируют и потом оставляют вот это наследство своим внукам, правнукам и детям. Кстати, что касается наследства, в жизни могут наступить разные моменты, и иногда с ними нужно справляться с помощью юриста. Наследство, вот как заявить свои права на него, вам поможет наша следующая рубрика. Доброе утро. Сегодня у нас тема наследства. То есть каким образом это все оформляется. Понятно, что сразу человек не может собраться с мыслями, чтобы обратиться и оформить все документы, но это необходимо успеть сделать в течение 6 месяцев. Открываем наследственное дело мы у нотариуса. Значит, наследство можно будет получить по закону, то есть это у нас наследники первой и второй очереди, в зависимости от того, кто есть. Это в первую очередь это дети, супруги, родители, в вторую очередь это братья, сестры, дедушки, бабушки, да? По завещанию и с 2019 года по наследственному договору. Но зачастую у нас люди пока еще завещание не всегда оформляют, поэтому поговорим о том, как это делается по закону. Значит, в течение 6 месяцев после получения свидетельства о смерти, после смерти наследодателя, мы идем со следующими документами. Чтобы не возникало дополнительных сложностей, мы берем с собой документы, подтверждающие наше родство, что мы имеем право на наследство, да, то есть это свидетельство о рождении, это свидетельство о браке или иные документы, подтверждающие, что это вам близкий родной человек. Мы берем, естественно, паспорт и желательно свидетельство о смерти, потому что нотариусу нужно видеть, что есть основания для открытия наследства. Нотариус выбирается в некоторых случаях любой, да, если дело уже у какого-то нотариуса открыто, можно через нотариальную палату уточнить, то есть к какому нотариусу относится по месту регистрации данное дело, да, месту регистрации именно умершего, да, и к этому нотариусу мы обращаемся. Если вы не знаете, да, вас не обладаете данными, вас много, и вы не уточняли, кто из наследников уже обратился, вы можете обратиться к любому нотариусу, и вам скажут, открыто ли у какой-то нотариальной конторе дело. Приходим, пишем 2 заявления. Формы заявления имеются, естественно, у нотариуса. Это об открытии наследственного дела и о принятии вами наследства. Дело открывают, и далее идет в течение 6 месяцев сбор документов, то есть какое имущество принадлежало умершему, то есть какие были счета открыты, какие долги имеются. Помним, что мы наследуем не только денежные средства и имущество, но мы также наследуем задолженность в банке, в микрофинансовых организациях, по коммунальным платежам за имущество и по налогам. То есть в рамках той суммы, которую вы унаследуете, вы также наследуете и долги. Об этом нужно всегда помнить. Поэтому, как правило, просят соразмерно оценить стоимость наследства, то есть то имущество, которое вы наследуете, и денежные средства, и размер задолженности. И если они не пропорциональны, возможно, имеет
смысл отказаться от наследования. Будьте внимательны, уточняйте, нет ли иных документов, то есть не оформлен договор по наследованию, нет ли завещания. Это все можно также у нотариуса уточнить. Ни для кого не секрет, что в республике катастрофически не хватает школ. Но вот хорошая новость. До конца этого года в Якутии будет введено 13 новых школ. Об этом подробнее и других новостях республики, а также мира расскажет наш новостной обозреватель Сергей Михедов. Доброе утро, Якутия. Далее блок новостей. Новые здания 13 школ введут в республику в текущем году. Об этом сообщила министр экономики региона Майя Данилова. В октябре правительство России утвердило перечень из новых 42 стратегических инициатив развития страны до 2030 года. Их реализуют в форме федеральных проектов по 6 ключевым направлениям. 412 миллионов рублей выделят из федерального бюджета на создание креативного кластера «Квартал труда» в Якутске. Кроме того, в этом году в республике введут здания 13 школ. В прошлом году ввели 9 зданий, в 2019-м 7, рассказала министр. До конца года в регионе ликвидируют 325 тысяч квадратных метров аварийного жилья. В республике самая масштабная среди регионов России программа по переселению граждан. Планируют расселить до конца года 1825 жилых помещений. В целом программа будет завершена в 2025 году. Должны ликвидировать 1 миллион 150 тысяч квадратных метров, в которых сейчас проживает более 60 тысяч человек. До конца этого месяца введут 29 многоквартирных домов, в которых приобретено 814 помещений. И в декабре должны ввести еще 26 домов, в которых в рамках программы приобретено порядка 1000 квартир. Масштабную международную просветительскую акцию «Географический диктант» провели накануне. Ее организовало Русское географическое общество. Участникам традиционно было предложено несколько вариантов диктанта, каждый из которых состоит из 40 вопросов. Более 60% заданий, вошедших в основной вариант диктанта, написаны непрофессиональными авторами и получены в рамках международного и регионального конкурсов «Напиши свой вопрос» для географического диктанта. Географический диктант, он позволяет нам погрузиться в географию и узнать за определенное время довольно-таки много интересных фактов, попытаться себя проверить. И там есть вопросы на знание географии и на, скажем, логику. То есть на пространственное такое восприятие своей страны. Географический диктант у нас проводится уже 7-й год. Он стартовал там буквально с 200 площадок по всей стране, на которых приняли участие, скажем, несколько тысяч человек. Примечательно то, что Якутия 3 года первых диктанта была лидером и по количеству участников, и по количеству созданных площадок. Понятно, что у нас регион не такой большой в плане количества жителей, поэтому нас обошли. Да, но мы не сдаемся. У нас очень любят географию, у нас очень любят свою Якутию, и, я уверен, любят свою страну. Оргкомитет Всероссийского школьного конкурса «Смотри, это Россия» продлил сроки приема видеороликов до 21 ноября. Напомним, команды и участники должны записать видео, слайд-шоу, рассказ о легендах своего родного края и адресовать его другим участникам. 25 ноября на сайте конкурса начнется открытое голосование, которое определит 6 победителей в различных возрастных категориях и номинациях. Главный приз – смартфоны каждому участнику команды победителя. Приморье провел встречу-семинар с представителями делегаций и участниц международных спортивных игр «Дети Азии». Всего в семинаре приняли участие очно представители 19 делегаций. Обсуждали вопросы, связанные с организацией проживания детей-спортсменов в Приморье. Под эти цели планируют использовать и мощности Всероссийского детского центра «Океан». Кроме того, обновят инфраструктуру города и отремонтируют спортивные объекты. Также предстоит подготовка большой культурной программы. К этому часу это все новости. Удачного дня! Спасибо, Сергей. Полина, ты знаешь, что в Беларуси есть свои якуты? Ну да, наши земляки разъезжаются по всему миру, так что неудивительно, что даже в Беларуси есть свои якуты. Но я сейчас, кстати, не о людях. Недалеко от Минска есть деревня под названием Якуты. Откуда пошло такое название, что общего у белорусской деревни и нашей республики, узнавала наш московский корреспондент Айсена Бурнашова.
Поля, раскинутые до горизонта, леса, утопающие в зелени. Среди этих бескрайних просторов и расположилась деревня Якуты. Она находится всего в 40 минутах езды от Минска, недалеко от наивысшей точки Беларуси – Дзержинской горы. Вокруг названия деревни Якуты ходит много легенд. По одной из версий, именно здесь, на этой территории, жили поселенцы из Якутии, вернувшиеся на родину с Крайнего Севера. Также есть мнение, что Якут – это древняя белорусская фамилия основателя деревни. Деревушка с необычным для Беларуси названием Якуты у местных жителей давно на слуху. Еще в 2001 году здесь был основан парк активного отдыха «Якутские горы». Отвлечься от городской суеты из разных концов республики сюда приезжают более 4000 человек. Я благодаря отцу узнал, что такая деревня на самом деле есть. Он, может, лет 20 назад нам повез нас, показывал, что вот такая деревня Якуты. И пытались понять, какая история. Я не могу сказать, откуда она появилась, но просто мне приятно, что у нас под боком, я сам родом тут с деревни рядышком, что есть вот эта деревня. Загадки топонимики уже в ближайшее время должны разгадать эксперты. А пока белорусская деревня Якуты продолжает тепло принимать гостей. Официально зарегистрировано 10 человек в этой деревне. Но на самом деле живописная природа Дзержинского района привлекает жителей города Минска. Поэтому, образно говоря, что, естественно, количество жителей намного больше, чем официально зарегистрировано. Договорились с правительством Республики Беларусь о том, что мы задаем вопросы историкам, архивистам. Но в любом случае это село, это место, оно, безусловно, греет всех якутян. Это не кусочек нашей республики, но это очень большое напоминание о нашей родине. Айсена Бурнашова, Виктор Олесов, деревня Якуты, Республика Беларусь. В самом разгаре призывная кампания. Каждый год молодые люди от 18 лет ждут повестку, как их по-другому называют, письма счастья. Кто-то ждет их с нетерпением, а кто-то с замиранием сердца и думает, как бы от армии-то откосить. Есть у нас такая проблема. И вот сегодня гость нашей студии Александр Владимирович Авдонин. Доброе утро, военный комиссар республики. Расскажите, пожалуйста, как сейчас проходит призывная кампания? Призывная кампания в Якутии проходит, как обычно, в условиях обстановки ковида. Мы тоже в этот процесс включены активно. Но сам призыв, если говорить о самом призыве, проходит в рамках без отклонений. То есть установленное задание на республику, которое штабом округа у нас утверждено, будет выполнено в полном объеме. На сегодняшний день все идет без срывов. Отправки идут в соответствии с планом. А вот скажите, как-нибудь увеличился ли спрос на службу в армии с тех пор, как срок стал именно год? Это уже длительный процесс у нас год уже. Я, если честно говоря, по своей работе уже забыл, когда мы на 2 года призывали. Поэтому, смотрите, на сегодняшний день не секрет, что военная служба это уже престижно. Льготы. Тем более сейчас, смотрите, мы говорим о том, что, например, на госслужбу, чтобы устроиться или силовые структуры, речь уже о гражданах, которые не прошли армию, уже вообще не идет. То есть, тоже надо молодым людям задуматься о своем будущем, о профессиях, куда они пойдут. Еще раз скажу, да, престиж армии сейчас велик, тем более условия непростые, в которых мы живем, как и политические, так и другие, поэтому... В целом, очень такая радужная перспектива. Друзья, мы немного прервемся, но оставайтесь с нами, мы вернемся очень скоро. Вот скажите, мы все про армию, да, многие ребята, может, там боятся, кто-то уклоняется, но есть еще ребята, которые даже опротестовывают заключение решения медкомиссии, то есть очень сильно хотят служить. Вы имеете в виду, когда признаны негодными к военной службе? Да, есть такие факты, но это, конечно, единичные случаи. В основном ребята, если хотят служить, пишут заявление. Понятно, что если есть категория, которые совсем уже негодны к военной службе, то таких мы не призовем. Даже если они протестуют, я думаю, что суд никогда не встанет на сторону, если есть медицинские противопоказания, ни один медик на это не подпишет документы, чтобы призывать такого человека. Это сопряжено с риском для здоровья. А еще бывают такие случаи, на личном примере знаю, мой одноклассник очень хотел именно в ВДВ поступить, но ему на медкомиссии не проставили все эти категорию А, которая как раз-таки подтверждает то, что его могут взять. И он прям очень был расстроен, он ходил там, возмущался. Как в таких случаях поступать? Вообще, бывает ли, частенько ли такая
практика? Такие случаи очень часто бывают, да. Молодые люди, понятно, что все у нас патриоты, особенно в Якутии. Ребята очень хотят служить в таких войсках, это престижно. Но, во-первых, смотрите, надо, чтобы были условия для этой службы. Если человек, также говорим, по состоянию здоровья не годен, его никогда туда не направят. А ВДВ, там, самые высокие требования по здоровью. Плюс надо, чтобы человек прошел профессиональный психологический отбор, соответствовал этим войскам. Поэтому тут обижаться ни на кого не надо. У нас есть другие войска, в которых не менее престижно служить. Мы всегда предлагаем альтернативу. Поэтому лучше, если медики признали негодными по состоянию здоровья к службе в данном виде, вроде войск, то не советую туда. Чаще стремиться всего попасть. ребята из Якутии у нас куда идут служить? В основном регион у нас Дальневосточный федеральный округ. Есть вариант попасть в другие субъекты Российской Федерации, это после учебных воинских частей. У нас таких на территории округа 3, куда мы отправляем. Это Владивосток, военно-морская учебная часть, Хабаровск и Чита, мотострелковая учебная часть. То есть, отслужив там 3 года, получив специальность, соответствующую вооруженным силам, необходимую, ребята распределяются уже по отдельному плану в другие воинские части по всей территории Российской Федерации. Александр Владимирович, мы уже второй год, да, живем в условиях пандемии. Как она сказывается на призывной кампании? Ну, пандемия уже, я думаю, прочно вошла в наши условия, реалии работы. От этого никуда не денешься. Маски, QR-коды. Я сейчас к вам проходил тоже. Пришлось пройти эту процедуру. Ничего страшного в этом нету. Да, вооруженные силы, как сказал министр, вот смертность 45 раз ниже в связи с тем, что вооруженные силы все обязаны быть привитыми. Ну, связано с условиями прохождения службы. В нашей республике также мы все соблюдаем, все требования. Отдельно у нас есть изолятор, который выделен правительством республики для того, чтобы отсечь граждан, которые у нас с положительными результатами, либо начинают болеть уже. Для этого мы проводим отсев. Полностью все призывники обеспечиваются масками медицинскими, термометрия у нас 3 раза в сутки проводится. Все требования мы соблюдаем. Да, тяжело, конечно, да, приходится где-то что-то там корректировать, варьировать, но справляемся. Сильно изменилось вот ваш прежний уклад на сегодняшнее время? Да, очень сильно, да, конечно. Ну, я думаю, я еще раз говорю, как у всех уже. Если первый год мы постоянно где-то что-то, сейчас это процесс наработанный уже, алгоритмы все разработаны, и потихонечку мы это все дело соблюдаем и стараемся не допустить распространения, завоза и заболеваний. Что касается альтернативной службы, много ли желающих вот именно воспользоваться возможностью прохождения такого вида службы? Желающие у нас есть, но я вот скажу, что у нас в республике буквально это на каждый призыв 2-3 человека. И то не вариант, что туда можно попасть, потому что альтернативная служба — это не вооруженные силы, это да, Минтруд у нас там в основном заведует этими распределениями. 2-3 человека буквально в республике. И желающих, я скажу, не так уж много, если честно. А вот такой вопрос, не могу его не задать. Девушек вы берете в армию? Девушек мы в армию берем, даже приветствуем. Как вообще у нас в республике это проходит? Что для этого нужно? И много ли вообще женских батальонов, так скажем? Ну, женских батальонов у нас не очень много, да. В каждой воинской части есть должности, которые подлежат замещению девушками-военнослужащими. Для того, чтобы пойти из республики, из нашей, служить девушке, нужно обратиться в пункт отбора граждан на военную службу по контракту. Есть такое у нас в городе Якутске. По призыву мы не берем девушек, пока нет такой у нас услуги. А так, в добровольном порядке пишите заявление. Если пройдете опять медицинскую комиссию, профессиональный психологический отбор, добро пожаловать. Мы ждем в вооруженных силах. А Здорово. будешь прямой эфир вести? Да, будут вести прямые эфиры прямо из казармы, рассказывать. Александр о буднях Владимирович, да, наших большое вам призывников. спасибо. Мы желаем, чтобы осенний призыв прошел в рамках хороших, чтобы все было по плану. Ну а мы продолжаем, и я думаю, пришло время отойти, да, от дел земных и перейти к таким звездным. Узнать, что же нам звезды-то нашептали, да, действительно. Да, подробности в нашем гороскопе. Давайте посмотрим. Овен. Дар убеждения овнов на этой неделе достоин похвалы. Однако гороскоп советует мыслить шире привычных шаблонов. С середины недели жизненные приоритеты овнов немного изменятся. Хотите вы этого или нет, но на первое место выйдут личные отношения. Телец.
Неделя, в ходе которой рекомендуется нацелиться на долгосрочные перспективы. Перед вами появится несколько неотложных задач. Решая их, опирайтесь и на опыт, и на интуицию. При необходимости можете рассчитывать на поддержку близких людей. Главное, не замыкайтесь в себе и не пытайтесь сдерживать эмоции. Близнецы. Представители знака зодиака Близнецы будут подсознательно чувствовать тревогу от общения с кем-то из новых соседей или друзей. Возможно, лучше не форсировать события на пути сближения с этим человеком. Спешить не нужно и в домашних делах. Энергия растет, если окружите себя всем, что особенно любите. Рак. Ракам на этой неделе, скорее всего, не избежать недомолвок и сплетен. Постарайтесь не привлекать к себе слишком много внимания, не пытайтесь перетягивать одеяло в ходе диалога. Скромность и простота приветствуются буквально во всем. Астрологическая обстановка на этой неделе в целом благоприятна для старта новых идей. Возможно, станет более понятной ситуация в личных делах или состоится знакомство, способное стать судьбоносным. Лев. Начало недели ознаменуется необычным предложением. Не торопитесь его отвергать. В середине недели у вас возрастет творческая составляющая жизни. Смело беритесь за пробу пера в любом интересном для вас направлении. Дева. У дев на этой неделе почти не останется времени на отдых. Каждое дело, которое будут начинать представители вашего знака зодиака, приблизит успех. Пока мир нестабилен, куда правильнее будет заниматься своим самочувствием, красотой, повышением энергетического потенциала. Весы. Гороскоп советует прислушаться к пожеланиям своего ближайшего круга общения. Эти люди для вас гораздо больше, нежели просто союзники. Успех во многом будет зависеть от установленных между вами договоренностей. Выходные этой недели будет хорошо посвятить близким членам семьи или любимому человеку. Скорпион. Астрологическая обстановка недели не предполагает неожиданностей. Это спокойный и гармоничный период желательно посвятить активному продвижению своих природных талантов. Если на повестке дня вопросы, связанные с имуществом, наследством или недвижимостью, следует воспользоваться советом эксперта. Стрелец. В начале недели может проявляться легкая грусть. Вы быстро избавитесь от депрессивного настроя, если вспомните о прошлых победах и мотивируете себя с надеждой посмотреть в будущее. Одинокие представители знака при желании смогут привлечь к себе внимание интересующего вас человека. Козерог. На этой неделе он почувствует прирост жизненных сил. Во второй половине недели станет понятно, кто настоящий друг, а кто всего лишь пользуется вашим доверием. Не стоит переживать. Прервав малоприятный контакт, вы готовите свободное место, чтобы впустить в свою жизнь более подходящего вам человека, честного и порядочного. Водолей. Уравновешенность водолеев на этой неделе будет достойна похвал. И нет таких дел, в которых вы не смогли бы разобраться в этот период. К концу недели рекомендуется слегка снизить финансовый аппетит. На выходных может напомнить о себе человек из вашего детства. Рыба. Неделя благоприятная, не грузит проблемами, но и интересных событий также пока не предвидится. Гороскоп рекомендует рыбам поработать над собой. Это отличное время учиться и развиваться как внешне, так и внутренне. А мы продолжаем наш эфир, и, друзья, мы очень рады, когда вы принимаете участие в наших утренних программах. Прямо сейчас мы бы хотели зачитать одно очень замечательное сообщение. С днем рождения любимого внука Вову поздравляем. Расти здоровым, счастливым, умным. Мы тебя очень любим. Гордимся тобой. Учись и дальше на отлично. Занимайся любимыми занятиями. Стремись к новым знаниям. Бабушка и дедушка из Чурапчи. Но мы присоединяемся к поздравлениям и переходим к следующему сюжету. Мировые палеонтологи не перестают удивляться тому, насколько обширной была фауна в доисторические времена. Чуть ли не каждый год они находят новые, доселе неведомые экспонаты неведомых животных. А об одной такой находке мы расскажем вам в следующем сюжете. Бразильские палеонтологи занимаются сборкой сразу нескольких скелетов динозавров, некоторые из которых могут оказаться неизвестными ранее науке видами этих доисторических ящеров. Раскопки в районе города Давинополис в западной части штата Мараньян на севере страны начались в июне этого года, после того, как при строительстве железной дороги рабочие нашли окаменелости. После этого на место прибыли специалисты, которые обнаружили здесь десятки костей самых разных видов динозавров. По их словам, здесь, вероятно, располагалось кладбище древних рептилий. A questão do fêmur
Бедренная кость – самая большая из тех, что мы нашли. Мы раскапывали ее постепенно. Вначале появился небольшой кусочек. Мы продолжили и обнаружили, что она продолжается. Мы были удивлены и не знали, чего нам ожидать. Это был невероятный опыт. До сегодняшнего дня я не могу поверить, что я действительно был там. По словам ученых, кость могла принадлежать неизвестному до сих пор ящеру из группы титанозавров. Находка может пролить свет на жизнь рептилий, когда-то населявших территорию Бразилии. Я так понял, ты бедренная кость размером с человека была, Ты по-моему, да? представляешь, какого размера был вот сам этот экспонат. Друзья, как говорится, сколько нам открытий чудных. Вот каждый день что-то новое узнаешь, что-то изведываешь. Друзья, ну и я думаю, наш эфир тоже был вам полезен. И сегодня вы как минимум узнали о том, как осознанно подходить к потреблению разных продуктов и как же сортировать мусор для того, чтобы уберечь нашу планету. Ну а потом в последующем находить именно какие-то полезные раскопки, которые расскажут у нас что-нибудь интересное, а не то, что мы замусорили всю нашу планету. Действительно. Ну, а мы напоминаем, что в любое время вы можете отправлять свои пожелания на наш WhatsApp номер 8 914 273 44 88, наш Инстаграм. И желаем вам всего самого наилучшего и до новых встреч в эфире. Всем пока!